Всем приветики и добро пожаловать! Меня зовут Заря, я работаю моделью и делюсь своими буднями здесь. В этом видео покажу вам 4 дня модели в Китае, как я справляюсь с поздними перелетами, работой и поездкой. Ну что, погнали смотреть? Я, как видите, опять куда-то еду с утра. Точнее, сегодня у меня день отдыха. Еду отдыхать домой. Уже уселась, готовила ей свой сон. Я тут дошла до своих апартов, и что я вижу? Подглядываю за людьми. Это красиво. Я пришла в агентство. Люди. Мы же закончили кастинг, сейчас я там что-то неправильно запостила, и мне помогут. Я в 12 ночи готовлю мясо. Еще у меня тут вон гречка. В общем, после кастинга в агентстве я пришла домой, позанималась, потренировалась. Хотела сделать 2 тренировки, но не осилила. После одной тренировки я буквально вырубилась. Меня вырубило. Поспала, наверное, часа 2, проснулась к 8. Очень голодный. Поела и сейчас еще готовлю себе на завтра еду, потому что я завтра опять улетаю. Я просто прилетела сюда на 1 день оставить вещи. Завтра улетаю в Шанхай на 2 дня, потом обратно сюда. Такая вот модельная жизнь. Но я уже прям знатно подустала за эти 2 месяца, и для себя поняла, что все-таки больше 2 месяцев я уже, скорее всего, никуда не буду улетать. Делюсь с вами самым сокровенным. А еще у меня сегодня годовщина. С моим супругом мы справляем 3 года нашего брака. Вместе мы уже 6 лет. Вот. Ну, к сожалению, сегодня мы не вместе. Но мы решили, что мы справим в августе, как я приеду. Обязательно справим. На месяц попозже, но мы это сделаем. Just walk away. Like, I'm locking this door. I'm gonna open it in 1 day, and you're not gonna be here. Don't say that. Okay, we're gonna see each other in Turkey. Ну что, мои китайские пельмешки, я опять лечу куда-то, точнее в Шанхай на 1 день. Прощалась я со своей румейткой. Мне так грустно прощаться на каждом контракте. С кем-то прощаешься, кого-то уже никогда не увидишь, с кем-то вроде бы получается пересекаться. Все равно это все так грустно. И опять в этом красивом аэропорту. Я тут стою, жду свой чай и выдержала. Точнее, не удержалась этого прекрасного запаха жасминового чая. Такая очередь за этим чаем. Она тут. Я тут уже, как видите, уселась. Очень люблю эти авиалинии, но лететь, в принципе, недолго. Я явно говорила что-то прикольное, но, к сожалению, голос вообще не записался. Скорее всего, я жаловалась на то, что на мне уснула девушка. Мне пришлось ее будить. Я уже в своем отельчике. Ну, такое себе, я вам скажу. Но здесь есть тренажерный зал. И нет завтрака. Опять. Я опять иду куда-то. Это мой сумка, которая съемочку.
Отель опять сняли поближе к съемке, я это очень люблю. Видите, я уже на месте, такая милашка дизайнера здесь познакомилась. Нас зовут так же друг друга, короче, мы называем Тим. Сейчас вам покажу этот спейс. Там это очень красиво. Вот он, кстати, дизайнер. Такой вот здесь спейс, очень классный. This is I want the background. Вот все. У нас тут ланч-брейк, и все едим салатики. Здоровое питание. Видите, все едят салатики. Все молодцы. Мы закончили. Клиент был просто сегодня лапулечки такой. Все прошло гладенько, прекрасненько. Мы обменялись, конечно же, контактами. Я сейчас учу в аэропорт. Вот уже в аэропорту, и тут вообще нет абсолютно ничего. Негде поесть. Ну, хорошо, что я там увидала Лоусоны круглосуточный, то есть салатик. Но я еще нашла не совсем вот так, что вообще нечего найти, что поесть. Есть KFC. Есть KFC, в котором всего лишь 2 работника работают, и я не успеваю. Будем есть бургер. Что я ужасно голодная. Вообще, можно было бы мне не торопиться. Аэропорт, меня букера мои торопили. Там рядом было где посидеть, поесть, или можно было заказать себе, по крайней мере, что-то. Я вот так жалуюсь. Я тут умываюсь в аэропорту, потому что мой рейс задерживается. Опять. Я тут решила развлечься, занять все свободные места. Ты устала, и рейсы все это задерживают. Причем авиалиния такая, это лоукостер, которые, конечно же, не дадут просто так воду. Там, мне кажется, просто дышать даже за бесплатно не получится. Здесь нам хотя бы дадут водички из-за такой задержки. Задержка довольно-таки долгая, 2 часа. В общем-то, полет ожидался 2 часа. Но, к счастью, у меня нет завтра съемки. Смогу отдохнуть. Хочу сказать, что у меня кастинг обед. Я могла плавать по контенту. Ваши долетевшие. Свободный день. С утра я потренировалась, как вы видите. Приготовила себе вкусный завтрак и обед. И готовлюсь к следующему дню на съемку. Не скупалась. Завтра у меня съемка. Я тут решила еще подкрепиться. Девочки разбирают, короче, что у нас завал, который остался от других моделей. Посмотрите. Там миллиард коробок, вещей. Вещей? Вот, и мы тут... Ну не мы, я просто сижу. Кто что откопал? Что-то идет мутить, что-то остается. Вот и себе. У тебя теперь есть кожанка. Ночная веселуха такая. Не просто гэп, а Шанхай. Ну, короче, вы видите, мы не переезжаем, мы выкидываем мусор. Видимо, скучаю за Турцией, мне это напомнило район Бешикташ. Мне знакомая живет в такой же квартире. Верно.
Я обожаю, как они такие. У тебя такие 集 красивые 装打完了吗？ кудри. И начинают их нахер выпрямлять. Круть, круть. Я сегодня такая зализанная. Мне вышел этот гигантский лошадиный просто прыщ. Так все красиво. Единственное, что мне нравится, вот эта вот линия, которую они дорисовали. Все попрятались. Кто-то спит. Смотрите, чувак просто разлегся. Тогда это мой визажист, кстати. Как все отдыхают, пила снимать. Не выдержал, выдавил этот прыщ. Не делайте так, не надо. Я бы не выдержала. Закончили у нас групповая фото. Что, ребятушки, мы закончили. Такая мафиозница, еду на кастинг. Мне сообщили, что у нас для завтрашней съемки нужно белье определенного цвета, о котором они знали заранее. Они знали заранее, что я упакуюсь, соберусь, потому что я уезжаю на 10 дней. И мне об этом сказали только сейчас. Я такая, почему я должна деньги тратить и покупать белье, о котором вы мне не сообщили? Ах, господи. Сложности этой работы. Но сегодня была довольно-таки сильная съемка. В конце они немного начали торопиться. Так все довольно-таки гладенько прошло. Команда была хорошая. В принципе, мне очень даже нравится этот образ. Это образ такой богатой китаянки из высшего китайского общества. Вот, ну и одежда там была соответственное, качество очень-очень хорошее, там такие ткани просто. Я бы их носила с удовольствием, но сейчас мне это пока что не по карману, но это временно. Я ищу где посидеть, потому что мне до моего поезда еще 2 часа. Хотя, может там посидеть. Просто я со своим кофеином. Я сегодня столик смогу нормально поесть. Пришла, значит, 10 часов на кастинг. Никого нет. Я просто жду. Мне завтра рано вставать, я просто стою, жду в 10 ночи какого-то кастинга непонятного. Мне сейчас этот гель отмывать. Короче, я вам тут поною, пожалуюсь. Да я жду свое такси. Просто вот здесь вот своими всеми манаточками. Поехала я спать. Увидимся с вами в следующем видео. Пока-пока.